Ребят, всем привет! Долгожданная третья часть про Веру Дуру выходит. Ребят, возможно, я буду снимать еще одни ролики. Ну, короче говоря, будет продолжение, возможно, в апреле. Живет, я вам уже две части снял, мы с ней стучали в дверь. Окна у нее вон там вот разбитые, все на четвертом, вот там она живет. Ребят, продолжение может быть, но точно я не обещаю. Можем снять в апреле, в мае будем снимать, в июне. Также Ян снимает ролик. Так, да, вот Ян снимает. В чем суть ролика? Сейчас обратно идем, только Ян уже будет ей стучать с ноги. Ян, ты же с ноги будешь стучать, да? Ты с ноги будешь ей стучать? Ну тогда пошли. Все. Так, ребят, ставлю ролик на паузу. Как будем в падике, я продолжу запись. Ребят, пришли в падик, открыли дверь нам наконец. Это Ромочка, а это Ваня. Пацаны, сейчас я буду стучать ногой в дверь Веры Дуры, ставьте лайки, лукасы, подписывайте, комменты. Ром, а он чей ногой? Пошли со мной, ты храпай. Я с вами. Пацаны, нам надо заснять объем. Так, Игорь, он сейчас с ноги будет и в дверь. Ребят, ролик вот этот снять или момент, как по-другому назвать, без разницы. Выложить не могу, присутствует нецензурная лексика. И мы кидаем в дверь. Может канал заблокировать YouTube. Подожди. А это Ваня Ткачев, смотрите. Мою фамилию не говорить, блин. Это новый... Как назвать? А матом можно? Нет. Не. Новый этот зритель наш будет. Ребята, Рома пошутил здесь. Да, еще один. Когда мужик вышел, я обоссался, у меня ноги трясутся. У меня камера, у меня там вообще вот так вот как-то было все. Rебят, сейчас все продолжим снимать. Так, дай кулачок. Пойдешь еще? Дай кулачок. Так. Ладно, сейчас будет продолжим. Ребят, сейчас пойдем. Ребята, рекламная пауза. Всем потому что... Вон. Мама. Не, я уже... Че, опять пойдем? А дай, пацаны, у меня такая идея. Давайте слабенько в дверь постучим и постоим. Рома, го без мата, пожалуйста. Смотрите, сейчас идем к ней, стучим слабенько и стоим на месте. А сементуру, пожалуйста. Ничего. Я бы было Если видно. что, моя фамилия Тупиков, я ничего не знаю. Окей. Ребят, так уже 5 минут. Еще моя фамилия Соска Лайна. Ага. Нет. А хоть прикол? Драчила 228. Да, вообще. Хуила 228. Какой, блин, а в какой звонить-то будем? Иди давай, ты тут у нас самый главный актер в образе. Да. Ян, ты опять и будешь? Ян, без мата, я просил вас. Ян, вы очень много мата. У меня видео удалить. Ребята, тут меня Ваня попросил вырезать этот момент. У меня такие Яна ролики хотел удалят. закидать, так что прошу извинений. Снимай. Да, Да не меня снимай, его снимай. Снимай, давай. Если что, я так просто разминаю. Ребят, выложить опять момент не могу. Я в Телеграм выложил. Ян кидает снег ей в дверь. Могут заблокировать канал, сори. Так. Пацаны, ролик я продолжу, когда зайдем в подъезд. Давайте. Вот, он ей снег в дверь кинул. У меня еще камера... У меня камера тряслась от смеха жутко прям. Слава богу. Ян, короче, бежит прям и снег кидает. Вообще бесстрашный какой-то. И да, ребята, я убираю момент, потому что тетка хотела нас вызвать полицию и присутствие нецензурной лексики. Ты же наш зритель тоже. Ян. Ребят, сейчас обратно пойдем снять ролик на паузу. Ставлю. Ребята, опять выкладывают в Телеграм. Снег закидали возле они подъезда. закидали жестко снегом, сами все увидите в телеге. Ссылку я вам дам. Некоторые моменты, ребят, я, может, буду выкладывать
А на своем втором канале жесткие моменты. Я их буду вырезать, наверное, из ролика и буду выкладывать. Ой, Вань, менять не надо. Знаешь, что тут пацан сказал? Что надо выходить отсюда, что у него там пистолет в кармане, типа. У кого? У него вот. Просто Виталий стоит. Знаешь что? Мне, короче, Федя сказал. Знаешь, что мне Федя сказал? И да, ребятки, опять кадр Короче, будет ребят, удален, наверное, пока на этом так все. как я забыл за выключить бабкой. камеру, Что и в будет этом, происходить? короче, немножко Пока я ролик поссорились. Ребят, я, конечно, Пока я извиняюсь, много ролик я ставлю удаляю на паузу, кадры, ребят. но там был Когда будет случай, что-то когда зашел интересное, я мужик начну какой-то, опять снимать. и Рома Видите? нечаянно Смотри, харкнул в где-то него. Короче, он сказал, иди сюда, и я не помню, что было дальше, так как я сам ролик на паузу поставил, и все дело Ну, вам на закончилось. Так, он, смотри. Короче, его не особо видно. Ян, передай привет новым подписчикам в телеграм-канал. Я вот этот момент в телеграм выложу. Так, пацаны, здравствуйте. Это второе видео с телеграма будет. Он сейчас будет, короче, Яну закидывать или не знаю кого. Давай. Так. Ванечка против Яна, да, Моть? Поздоровайся. С телеграм-каналом. Так, это он Мотик кинул. Ребят, пришлось опять вырезать момент, так как дед вышел, на нас орать что-то начал. Ну, короче, ушел потом. Поздоровайся. И да, Это ребятки, второе сейчас будет видео с опять два телеграма. видео, мне Смотри, попросили давай. это вырезать в Ваня, телеграм. будешь Игоря Простите. закидывать? Так, Ваня не заснял, давай еще раз. Ты баран? Давай, снимай. Давай. Пекин. Так, ребят, 3 видео пойдут в телеграм-канал. Привет. Деда я не успел заснять, к сожалению. Надо было деда заснять. Да не, его мы снимали и так, да. Не, я на паузу поставил. Я на паузу поставил. Как съемка нахуй аватара. Пацаны, придется, наверное, мат вырезать очень много. Так, ребят, извините, но я... Так, снежком кидать. Бля, опять мат придется вырезать. Очень много мата я запикаю чем. Окей. Не, лучше там по-другому сделал. Он уходит, я все отлеплю. Так, ребят, ждите телеграм-канал, там будет Ян, наверное. В моем телеге, Ребят, за этот ролик пойдет Ребят, 3 сори, видео в мат очень Телеграм от Яна очень жесткий Деда я мат не пошел, успел я заснять, но вырежу. если получится, в следующий раз я засниму. Я на паузу поставил, потому что я думал, он к нам пойдет. Ребят, было вообще стрёмно немного из-за деда, честно. Вот. Так, ребят, ну что, наверное, ролик скоро подойдет к концу. Не знаю, через сколько. Блин, у меня тут Ваня, короче, кидается. Смотрите. Я снимаю. Да, я снимаю. Ну, тут в очках, короче. Его Ваня зовут. У тебя нет налички. Нету, Ян. Блин, опять мат. Сколько мне там мата придется скрыть? Ян, дай это не к видео, ладно? Сейчас я закончу видео. Так. Ребят. О, Ян, кто-то заходит, нет? Ну ладно, ребят, наверное, на этом все. Ждите продолжения, ребят. Увидимся в апреле. Ребят, ну тут они опять за свое. Короче, я начинаю заканчивать Четвертая часть видео, в они апреле на 3 будет буквы кого-то выкладывать, посылают, не знаю, продолжение сори. будет. Я ничего не обещаю. В марте выйдет 3 ролика. Возможно, будет продолжение, ребят. Обязательно ждите, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Вы говорите? Нет. Так, ну что, ребят, всем на этом все. Всем удачи, всем.